Все снято. А всем здорово, и с вами снова блогер Дэс. Лето уже заканчивается, и поэтому сегодня мы вместе с вами будем сжигать ветки, пораженные Хермисом. А помогать мне в этом нелегком деле будут мои знакомые Лесник и Ярик с канала Яркий Ярик. Ссылку на его канал вы можете найти в описании под этим видео. А теперь мы уже можем начать таскать срубленные заранее лесником ветки на место будущего костра. Как я уже сказал, мы хотим уничтожить зараженные ветки, чтобы уберечь от болезни молодые здоровые деревья. А таких веток целая куча, и всех их нужно успеть сжечь. Чтобы вы не беспокоились о безопасности, хотелось бы вас предупредить. Мы мастера этого дела, и за всем происходящим сидят профессиональные пожарники. И рядом с кострищем находится шланг с водой под давлением, а также песок с лопатой. Костер мы будем поджигать за бетонной оградой, так что огонь далеко не уйдет. Ребята, не повторяйте этого. Шутки с огнем приводят к серьезным последствиям. Кстати, скоро выйдет видео о том, как летает мой самодельный самолет. Оно будет сниматься совсем недалеко от этого места, в поле с гречихой. Не буду раскрывать вам все секреты, но обещаю, вы не пожалеете, что посмотрите это прекрасное видео, в котором практически не будет слов. Обязательно подпишитесь на мой канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить этот лучший ролик на моем канале. И еще кое-что. Ребята, вам нравится прохождение игры Warface? Если да, то пожалуйста, ставьте лайки, чтобы я знал, как вам мои прохождения. И тогда серии будут выходить почаще. Но я вам обещаю, что скоро выйдет 4-я серия игры Warface. Ну а пока я вам рассказывал о будущем, мы уже натаскали ветки и готовим факел. Мне кажется, что бессмысленно рассказывать, что происходит на видео. Все и так видно, а также поясняется голосом оператора. Смотрите! Ох, сейчас вонючий будет. Ой-ой-ой. А ребята, спасательная команда блогер Дэс уже потушила огонь. И большое вам спасибо, то, что вы досмотрели это видео до конца. Поставьте, пожалуйста, пальцы вверх, подпишитесь на мой канал, и будет больше таких эпичных видеороликов. Всем пока!